про сезонні захворювання у дітей, не лише у дітей. Я знаю, що пан Євген вже з нами на скайп зв'язку слухає ефір. Вітаю вас, пане Євгене! Здравствуйте, Христина. Ну, перше запитання: воно а, традиційне. От в цей час які захворювання ГРВІ слід очікувати? Можливо, щось нове з'явилося, яке вимагає якихось нетрадиційного лікування, можливо. Ничего нового особо не появилось, и никаких особых нетрадиционных методов лечения не надо. Мы вообще огромные противники всего нетрадиционного. Традиционного в медицине вполне достаточно, чтобы быть эффективным. Не таке от запитання останнім часом. Часто читаю, як і мама та штричної дитини про те, що нібито в Україні є спалах І От наводяться цифри потре, що у Львові 23 дитини захворіли у Запоріжжі, 19. можете роз'яснити із цією ситуацією, що робити всього люди не розуміють на самом діля щоб произносити само поняття там вспышка мінінгіта, та не означає нічого. Менінгіт – Это воспаление оболочек головного мозга. Оно может быть вызвано огромным количеством вирусов, бактерий, грибков. Какого менингита? Вопрос. Есть самый распространенный менингит, который называется менингококковый менингит. У этого заболевания есть сезонность. Как правило, когда дети собираются после лета, начинают активно общаться, идет подъем этого заболевания. Менингит так называемый менингококковый менингит, он достаточно успешно лечится антибиотиками, причем недорогими, вполне обычными. Главное вовремя попасть к доктору с этим заболеванием. Есть особая форма менингита, этого называется менингококцемия, это заражение крови, вызванное этим же микробом. Его особенностью являются кровоизлияние на коже, которые имеют вид сыпи. Главный симптом этой сыпи, это сыпь не исчезает при надавливании на нее. Поэтому, если любая мама видит у своего ребенка сыпь, надавливает на нее, она никуда не пропадает, бегом срочно в больницу. Вот это как бы все, что вам надо знать. Ничего за пределами стандарта, ну обычной эпидемической ситуации, с моей точки зрения, не происходит. Также вопрос про спалах полиэмилита. Несколько недель назад про это все говорили на Закарпатті. Есть ли загроза ныне перекидания на другую частину Украины? Она всегда есть, вы же поймите, полимелит и его угроза, она прямо связана с уровнем вакцинирования. На сегодня мы можем констатировать, что силы, которые активно борются с вакцинацией, одержали полную и безоговорочную победу во главе со средствами массовой информации на территории нашей страны. Такого уровня вакцинации представить себе невозможно даже в Африке. Естественно, в условиях такого уровня вакцинации э, все мы под угрозой. Реально, все, кто не привит, все под угрозой. Не привито, по данным, вроде как 46% людей, э, детей, а детей первого года жизни около 14%. Это официальные данные, при этом надо четко понимать, что половина бумажек о вакцинации – Куплена, а может быть и больше. Ну, проблемы с вакцинацией, вы про это тоже неодноразово наголошивали, существуют в Украине уже там больше 20 лет. Чи можно говорить про то, что ныне ситуация с щеплением критична? критичной? Чи она такой и остается, от плавающей, как и все эти годы? Знаете, мы можем, мы, народ, наверное, наш согласится с тем, что она стала критичной тогда, когда в, во дворах начнут стоять детские гробы. Пока этого не произойдет, Люди будут считать, что у нас ничего страшного не происходит. А у нас, я говорил и повторяю еще раз, на сегодня в областных инфекционных больницах, практически во всех областях Украины, нет противодифтерийной сыворотки. Ее просто нет по определению. Это единственное лекарство, которым можно лечить дифтерию. А вакцинированная дифтерии менее половины детей. И вот если начнется то, что было в 91-м году, вспышка рифтерии, то тогда будут стоять гробы кругом. И тогда все закричат, какая ситуация ужасная, почему нам никто не говорил, почему нас не предупреждали и так далее. Но все-таки причина от в дисциплине Здесь... э, больше, чем в э, отсутствии этой качественной вакцины, про которую вы говорите. Причина в том, что это просто никого не нужно. Вообще никому. Дети, они за пределами интереса высшего политического руководства страны. Это совершенно очевидно. Поймите, мы, если бы у нас был министр не грузинский, а наш, который знает, как играть в наши игры, то мы бы не узнали про эти два случая полиэмилитов за Не узнали бы. А этот взял и сказал громко, он не готов к нашим реалиям. И суета началась не потому, что он об этом сказал, а потому, что он об этом сообщил, оказалось, международным организациям. этом, они об этом узнали. И это не наши чиновники, не наш премьер-министр обращается к стране. Не наш президент разговаривает со страной по поводу полиэмилита. Нет, обращаются ВОЗ, ЮНИСЕФ и так далее, там врачи, а им это, ну как-то. Ну вот вы слышали когда-нибудь, чтобы ну, у нас в стране, где э, такая ситуация катастрофическая, вдруг э, руководитель органа, который называется Совет национальной безопасности, взял, и обратился к людям по этому поводу. Такої війни, що вообще, вот, ну, якщо чесно, я вже устав на эту тему говорити. Ми просто отчаяння. Ну, от просто отчаяння. Ано їм не надо. Взагалі, потім в Україні найцінніше – це земля українська. Найцінніше, цінне, є у нас наша земля. Люди мішають, похоже, цю землю продавати. Якщо ми тут здорово всі виберемо, всім стане намного ліше. Ну а як ви ставитеся до нової реформи Міністерства охорони здоров'я? Ви, мабуть, читали ці всі документи, теж слідкуєте за перепитіємо в Верховній Раді. Так. С моей точки зрения, любая реформа, она приводит к перераспределению финансовых потоков. И очень серьезно. В результате, естественно, есть люди, которые к этим потокам имеют отношение, они пытаются на это перераспределение повлиять. Поэтому, э, с моей точки зрения, реформа здравоохранения в рамках существующей системы невозможна. Невозможно реформировать систему тогда, когда каждое движение Минздрава должно быть согласовано. С премьер-министром, с президентом, с комитетом Рады, вынесено туда-то и так далее, и так далее. Потому, так ничего не произойдет. Ну, надо разработать четкий, понятный обществу и медработникам план реформ, утвердить его, и после этого дать людям карт-блан, чтобы они это реализовывали. Все. А в данной ситуации... Ну там столько благородных людей, которые вдруг заботятся о, качестве, о здоровье детей, о том, чтобы, не дай бог, не приватизировали больницы, как они стоят обшарпаны и никому не нужны, пусть они и дальше так стоят и так далее. Все так заботятся о нас, что у нас последнее от им. Вот я прямо когда смотрю на этих людей, которые, ну короче говоря, я считаю, что придумали или там подготовили они некий пакет законов. Этот пакет законов теоретически надо в первом чтении принимать и дорабатывать. З спеціалістами, експертами і так далі, Невозможно нічого поправити, якщо стоять на місці. Треба двигатися. Двигатися не дають. Реально, при тому дуже удобна опозиція. Не і не делать то, що пропонує міністра, і обвиняти Мінздрав в бізнес Це потрясає. Ну ви в цілому бачили цей пакет законопроєктів? Як ви, як ви до нього ставитеся? Чи можна говорити про те, що це вже початок а, ну якоїсь справжньої реформи, яку відчують ну, принаймні не лише діти, дорослі відчують у, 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 у медицині? Кристина, ну представьте себе, допустим, вам показали план лечения, да? Mm -hmm. И говорят, а мы вас лечить будем тогда, когда э, нам разрешат. Пока не можем. Поэтому как я могу к этому относиться? Ну план есть определенный, есть определенные законы. Они абсолютно не полны. Без других законов они не могут э, действовать. Ну представьте себе, допустим, вот есть главный врач больницы. Он определяет, э, он сам становится царем бог, Он определяет, как надо лечить. Вот так вот это неправильно. Не должен ни врач Главный врач не заводи решать, как надо лечить. Во всем мире для этого существует система, которая называется Протоколы лечения. Эта болезнь лечится так, а эта болезнь так. Пока нет протоколов, нет стандартов лечения. Каждый делает все, что хочет. Каждый назначает на миллионы гривен фуфламицины, на которых зарабатывают аптекари и фармацевты, на совершенно неадекватных лекарствах и так далее. Поэтому необходимо сначала это закон, потом протоколы здравоохранения это должно быть внедрено. Это единое комплексное действие. Поэтому я и говорю, что необходим четкий план лечения. Четкий план А, Б, В. Кто ответственный, сроки. И вот когда пойдет у нас некая партия на выборы и даст нам этот план, тогда станет понятно. На сегодня ни одна живая душа в стране, ну, которая не сидит внутри мозг не понимает толком, что они затеяли. Понимаете? То есть они там друг с другом воюют. Никто толком ничего не знает. Я вижу некоторые светлые э, участки в этой деятельности, по некоторому поводу у меня огромное количество вопросов. И ответы пока толком получать не у кого. Министр занят. Коммуникации с врачами, и с людьми нет вообще никакой. Это главный недостаток деятельности МОЗ. Ну не только МОЗ. Все наши министерства не умеют с людьми общаться. Они пишут законы, они пишут что-то для депутатов, для премьер-министра, для президента. Люди не понимают ничего. Естественно, если люди, а тем более медработники, не понимают сути медицинской реформы, она обречена на провал. А научиться опуститься до на уровня людей, научиться с ними говорить объяснять им, ой, до этого наши можно власти. Ні, карда не опустяться, Они же тогда будуть не в кругу своїх таких, же, mm -hmm. ну, От Ви заговорили про стандарти лікування, як ставитися батькам до того величезного списку, які нині приписують дітям противірусних препаратів, які відпускаються без рецепту в аптеках. Как ставится? Надо учиться. Я давным-давно об этом, собственно, я давным-давно для себя понял, что у меня нет никаких шансов победить этого монстра под названием ⁇ Наша система здравоохранения ⁇ Поэтому я пришел к выводу, что учить мне надо вас, вот вас, маму. Не надо рассказывать, причем то, что я вам рассказываю, я пытаюсь вам переводить на понятный язык мнение цивилизованной медицины. Вот мама должна просто знать, что нету такого, вот мы лечим грипп по профессору Иванову или по профессору Сидорову. Нет специалиста по лечению ангин. Есть нормальный цивилизованный протокол, как лечить ангину, как лечить кишечную инфекцию, как лечить бронхиальную астму и как лечить грипп. И не надо умничать. Так вот, современные противопротоколы, они не понимают, что такое противовирусная инфекция ОРЗ, противовирусное лечение ОРЗ. Не понимают. Есть лекарства для лечения гриппа, для лечения герпеса, для лечения э, еще пары вирусов, но в целом основная масса соплей и всего остального не нуждается ни в каких интерферонах, ни в каких противовирусных средствах, ни в какой шарлатанской гомеопатии, ни в каких травках, ни в каких ингаляциях, банках, горчичниках и так далее, и так далее. Но для того, чтобы это понять и э, оценить адекватно то, что говорит врач, надо что делать? Понять, что за здоровье вашего ребенка, перед Боженькой отвечаете вы. Что если вы стали мамой, то никто не придет рассказывать вам, что вам надо знать. В школе вам этого тоже почему-то не хотят рассказывать. И так, далее, и так далее, Поэтому учитесь, вам все эти сведения. Лично я вам даю их бесплатно. Берите на здоровье, только читайте. <связано> ну и остальное запитание, когда же все ж таки следует очековать от пику захворювань восени, и как... Какие ваши порады, как захистить себе и дитину? Вы поймите, тут вопрос даже не в пике захворю. Нет. Главное не то, сколько детей болеет. А главное, насколько тяжело они болеют. Тяжесть заболевания вирусной инфекции очень тесно зависит от того, какой микроклимат в помещении. Если ребенок болеет вирусной инфекцией тогда, когда в доме жарко и сухо, тогда вирусные инфекции проникают очень тяжело. Поэтому основная масса тяжелых вирусных инфекций возникает тогда, когда среди зимы возникают оттепели, а продолжают сильно топить. Кроме этого, обычно тяжело в начале отопительного сезона, когда еще небольшой минус, а активно включили отопление. Всем стало жарко, все страшно экономят газ, так что аж форточки пооткрывали. Понятно. Ну и потом будет волна тяжелых э, вирусных инфекций, тогда, когда ближе уже к апрелю потеплеет, а газ еще не отключен. Вот самое опасное для вирусной инфекции, еще раз подчеркиваю, когда в доме жарко. Вот тогда засыхает слизь, перестает дышать нос, дети начинают дышать ртом, засыхает слизь в своих легких, отсюда куча осложнений и так далее и так далее. Поэтому опять-таки, как что как э, прикрутить газ, как увлажнить комнату, как закапать нос, как вовремя напоить. Это кто должен знать? Поэтому и понимает прекрасно любой врач, который пришел к вам домой, что если он вам скажет, маме, пожалуйста, родненькая моя, не корми, пои, увлажни, проветри, промой нос то вы побежите к другому доктору, который назначит от вируса, для иммунитета, от дисбактериоза, антибиотик, от аллергии и вообще, чтобы кишечник хорошо работал. Вот он, вот он хороший. Поэтому врач прекрасно знает. Ничего не назначу и станет хуже. Кто будет виноват? Я, который ничего не назначил. Поэтому он вам назначит 150 лекарств на радость всем аптекарям и вам. И ваш муж вместо того, чтобы пойти с ребенком погулять, побежит куда? В аптеку. И все поставят жирные галочки до собственной совести, какие бы все классные родители. Вот так система и существует. А учиться никто не хочет. И в школе вы учите, какой город столица Мадагаскара, а какими лекарствами лечится грипп, вы не учите. Кто виноват? А у нас сейчас реформа здравоохранения, а реформа образования. А научатся дети этим? А дети не умеют первую помощь оказать, когда кто-то поверхнулся. Дети по спине стучат. А мы показываем раненых ребят в госпиталях, обмазанных зеленкой. Это позор на весь мир. А мы это показываем. Понимаете, как страшно? Вот об этом надо думать, учить людей надо. В этом плане все куча народу там наверху заинтересованы, чтобы мы ничего не знали. Потому что если бы мы понимали, что со всеми с нами делают, то мы бы, наверное, вышли защищать наших детей на площади, понимаете? А мы выходим в защиту политических партий. А дети наши нас не интересуют. И это катастрофа, национальная катастрофа. Ибо если общество не может вступиться за собственных детей, то это общество обречено. Мы не дойдем до Европы. Мы умрем по пути вместе с нашими детьми, на которых все наплевали. Я говорю, все это те, кто обязан перед Богом и совестью, заняв пост государственный, за этим всем следить. Это больно, но с этим надо смириться. Либо мы на що ми защищати лібо ми все. дякую пане євгене будемо вчитися до чого закликаю наших глядачів підходити до будь-якого лікування і не лише до лікування в принципі до будь-якої справи завжди варто підходити із розумом